Попробуй найти кожаное лицо в лесу. Уровень супер сложно. Первый раунд. Если у тебя не получилось найти его в этом раунде, нужно подписаться на канал. Второй раунд. Кожаное лицо был тут. Поставь лайк, если хочешь продлить жизнь. Третий раунд. Если ты не нашел его раньше времени, то напиши в комментариях «Кожаное лицо», уйди, чтобы победить.